Всем привет! Специально для канала Ольга Лёпик показываем пляж в 8 часов утра. То есть тот пляж, который ни Ольга Лёпик, не очень многие и не видели. То есть ни одного человека. Просто посмотрите, на весь солнечный берег ни одного человека. Притом вода теплейшая. Одни чайки. Посмотрите, какое чистое, спокойное море. Сегодня ночью был дождик, поэтому немножечко мокрый песочек. Вот. То море, когда на весь солнечный берег, вон одна женщина плавает. Посмотрите, какая водичка. Тут чаечки, на берегу куча бакланов. А вот место, где любят отдыхать наша семья, ну, видите, какая мель. Тут еще хотя бы по щиколотку, вообще просто мель. До буйка доходишь, что по колено. Намытая такая маленькая коса. Сегодня облачно. Я не скажу, что сейчас супер-супер рано. Ориентир 8 часов утра. Так что если хотите увидеть вот такое море, кристально чистое, без отдыхающих, которые тебя со всех сторон плюхаются, кричат, визжат, ваше время 8 утра. И любители красоты встают и вдоль моря идут так же, как и я. Хотел похвастать, типа я бегаю, но, к сожалению, уже не получается у меня побегать. Толстенький, коленки болят. Ленивый, может быть, где-нибудь. Ай! Замочил. Вода теплейшая. Просто заходи и плыви от одного буйка к другому. Слушайте, вот отсюда, от Platinum казино до пирса, нет ни одного человека в воде. Кое-кто бегает, в основном люди ходят, получают удовольствие. Мы идем вдоль солнечного берега в сторону Святого Власа. Впереди гора, это Староплатина, из-за которой в солнечном берегу на градуса 2-3 всегда теплее, чем в Варне. То есть она отсекает холодные ветра. И тут всегда солнышко. Тут всегда кайф. Вон, сколько людей на пляже. Ну что, пошли купаться. Вон какая водичка. Просто прозрачная. Плавает водичка. А плавает. Два дня назад был просто ужаснейший шторм. Только прыгать можно было. А сейчас лучшее время, чтобы поплавать. Вода градусов 28 в море. Единственное, что надо брать с собой, конечно, переодевачку. Поплавал, переоделся.
Море чистейшее. Вот что дата, да? Море чистейшее, посмотрите. Чистейший песочек, чистейшее море. Август. Если вы еще рано встаете, вы получите такое удовольствие на море. Если вы, конечно, встаете часиков 10, то вы будете, тут столько людей. Все, друзья. Привет вам всем из Болгарии.